Что, все, снимаем? Да. Вот, это StealthFlex 250, жужжащая сцепа. Свет закрываешь. Блин. Еще больше. Скорее всего, убита втулка. И... Та-дам! Не прикручено. Вот как-то Не так. прикручена, она заводом извлековить. Не, она, Ну, наверное, сборщики открутила. наши Открутила. московские А не куда болт докрутили. делся? На чем? Не, он там внутри гайка. Сейчас. Наши московские или санкт-петербургские сборщики Нет, двигатель-то в Китае не могли собирают. не докрутить, откуда ты знаешь. Двигатели в Китае собирают. Это вроде живой. Ну все. Как-то так. Давай, что для наглядности. Какой смысл было снимать, потому что опять можно, чтобы Было нагляднее, так-то не видно за это. Все, вырубай.